Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Дева. Второй прогноз на ближайшие дни с 10 по 20 февраля. Что ждет вас? Давайте узнаем, что прояснится в этот период. И, возможно, и вас удивит, и будет неожиданным. Давайте узнаем, что же самое важное. И мы достанем 3 карты, как знаки судьбы. Секретная карта вашей жизни. Не будем задавать вопросов, позволим картам раскрыть ту палитру событий, которая может произойти с 10 по 20 февраля. Вообще, весь февраль очень знаковый такой период. И пока перемешиваю, хочу вас пригласить на свой сайт. Там у меня последняя статья, называется «Волшебный мост между прошлым и будущим». Ну, есть и другие. Приглашаю прочитать, подсказок будет больше. Итак, это у нас первый знак судьбы, второй знак судьбы, секретная карта. Да что ждет, что случится, что произойдет. Может быть, как подсказки, какая сфера жизни выйдет на первый план или с чем это будет связано. Пойдем дальше и спросим, так что же вас удивит или будет для вас несколько неожиданно. И что прояснится за этот период? А проясняться могут разные вопросы. Вообще, скучать будет некогда, я так предполагаю, по крайней мере. И по основным сферам жизни. Давайте рассмотрим вопросы. Личная жизнь, взаимоотношения, любовь. Вопросы дома или в доме. Что в доме? Да, вот мы говорим. А что на работе? Или у кого-то бизнес, у кого-то документы, в целом ваши планы. Согласование, важные встречи. И что с денежками? Итак, первый знак судьбы. Что же нам подскажут карты? Ух ты, тут какое-то вдохновение. Чем-то вы воодушевлены. Паж жезлов может говорить о вашей идее, когда вы что-то хотите осуществить. Но вот это нас всецело так вот занимает. Конечно, у кого-то это может быть буквально, ведь пажи– это вестники, и это какая-то новость. А с учетом жезлов какая сфера жизни? Это наши достижения, работа, контакты, встречи, документы, может быть, да? Вот здесь какой-то весточки вы можете ждать, но и она буквально к вам может прийти. Для кого-то это может означать новый человек в вашей жизни, который моложе вас, или известие от ваших детей, может быть, и взрослых детей. Но здесь вот именно элемент, знаете, и оптимизма, и активности, жизненной энергии, потому что именно, Паш, мы за что-то беремся, и нам это интересно. Второй знак судьбы. Жезловая энергия определенно преобладает, поэтому как секретная карта может быть именно дела. У кого-то связаны, ну, тут с пересмотром каких-то прежних позиций, когда уже хочется обновления. Но есть еще и какие-то вопросы прошлого. И правда, у нас февраль начинается с полнолуния, закрытие гештальтов. Следующая дата 17, а 17 это уже у нас новолуние. И по новолунию тут тоже мы можем еще где-то продолжать анализировать то, чем мы занимались прежде, но уже с позиции будущего, что мы с собой туда возьмем в это будущее, что имеет перспективу, что имеет ценность, какая-то перезагрузка может у вас быть. Здесь вы, правда, можете узнать какую-то и тайну для кого-то, да, не для всех, но тем не менее, знаете, это то, что вы узнаете, и вы никому не говорите, скорее всего, с учетом королевы жезлов. Ваша, знаете, как вес, значимость в обществе, в коллективе, здесь тоже идет как по нарастающей. Для кого это важно, и есть возможность построить карьеру, но не буквально в эти 10 дней, прямо тут от начала до конца быстро какой-то процесс проходит. Нет, еще что-то требует наблюдения, важных выводов и аналитики, мои дорогие. По части аналитики ваш знак зодиака, ну, вы фавориты, это факт. Но, значит, есть куда, может быть, и нужно как бы поспешить, а куда не следует торопиться. Вот вы будете так анализировать. Для кого-то из вас, как знак судьбы, может быть, реально, если человек с учетом все же карты двора, это может быть тот человек, который рожден под знаком зодиака стихии огня, Овен, Лев, Стрелец. Может быть, это и по работе. Или какая-то задумка, консультации, может быть, вы, ну вот задумка имеется в виду ваш план и взаимодействие с подобным человеком. Может, он и имеет асцендента и не знает даже об этом. Но вот где-то в таких энергиях это те люди, которые имеют богатый какой-то жизненный опыт, причем отрицательный в том числе. Это сильная позиция за счет того, что жизнь ставила на колени много раз.
И где-то это вас может олицетворять. Это вы, мои дорогие девы, будете вот в таких энергиях. Но вы аналитическим умом своим понимаете, что для каких-то вопросов еще время не пришло, а что-то требует уточнения. Ну, может быть, и для кого-то из вас страстная любовь. Вот это я тоже не исключаю. Вот смотрите, мои дорогие девочки, эта карта может символизировать, что вы являетесь очень притягательной целью для лиц противоположного пола. Может быть, и есть уже какой-то союз. Для вас, мои дорогие мужчины, это может свидетельствовать о женщине, которая магнетизмом обладает. Вообще, магнетизм всегда присутствует в королеве жезлов. Хочу сказать для вас, мои дорогие девочки, все девочки, неважно какого возраста, вам легче будет договариваться с мужчинами, нежели с женщинами. Примите и такую подсказку, как знак судьбы. Третий. Да, тут правда что-то надо решить, да? Смотрите, два пажа, много вестей, много новостей, много даже той информации, которую приходится фильтровать. Нам как будто нужно собраться и все-таки на что-то решиться. Может быть, и решить, и решиться, сделать первый шаг. Наша паж переходит по тоненькой жердочке между двумя, как плоскостями, да, или как будто над обрывом она идет. Может быть, это 2 скалы, какие-то 2 вершины. Но мы вынуждены идти вперед. И тут ведь, понимаете, внутреннее состояние, что мы там не были, мы не знаем. А пока мы до туда дойдем, вроде бы и недалекий путь, всего 2 шага, но над обрывом. Поэтому есть такой момент, что, ну, как сомнение, неуверенность может присутствовать. Но тут нам карта буквально говорит: знание– сила. Не случайно наша Паш смотрит в книгу. Есть вопросы, которые, правда, и информация. Изучать, фильтровать, более внимательно к чему-то относиться, рассмотреть какие-то альтернативные варианты. Для кого-то из вас буквально обучение может тоже проходить. Это вам. Кто-то и учит языки, кто-то осваивает новые технологии. Кто-то, может быть, вообще новую специальность, профессию для дополнительного дохода или для основного. Вот здесь действительно учеба, она будет присутствовать, потому что два пажа. И пажи– это у нас ученики. Но карта дает совет, не оглядывайся назад, да, вот представьте, что нам приходится держать вот этот баланс, вот так вот на цыпочках. И уже вроде бы один шаг ступила, но вот 2 вот эти шага. Где-то надо оторвать ногу, чтобы перенести ее, как бы шагом вперед сделать, да. Но есть где-то неуверенность. Воздушные шары, гелиевые, как в виде лампочек, они говорят о том, что тут действительно, когда вы проясняете какой-то вопрос, когда уже ясность наступает, а у нас февраль месяц ясности в первую очередь, но и где-то и знания, может быть, помогают как раз и пройти, пусть эти 2 шага, но может кем-то из вас восприниматься как очень сложный путь. Так вот, не оглядывайся назад. Вот представьте, когда вам, может быть, в ту минуту совсем непросто. Вот есть такие времена в нашей жизни. Тогда скажите себе, что вспомните, может быть, эту карту в этот период и скажите: «Я вот иду и смотрю вперед. Я не оборачиваюсь и не смотрю вниз». Ну, вот у вас что-то такое серьезное на кону. Это рациональные решения какие-то. Что это за сфера жизни? Хотя это могут быть какие-то документы, подписания. Вот правда, перейдите на мой сайт, прочитайте «Волшебный мост». Вот у вас волшебный мост, так статья моя называется «Волшебный мост между прошлым и будущим». У вас в этой колоде вот какой-то, вы как на этом мосту находитесь, и идти вперед придется, да. Февраль месяц– это именно сам по себе мост. Какие-то итоги мы еще будем делать после, поверьте. Но этот период, ну, решимости и важных решений, может быть, у вас как раз совпадает, что есть из прошлого какая-то данность, которая теперь не имеет значения. Вам все равно, вот миссия, мои дорогие, вам как будто суждено идти вперед. 2 карты мечевые, и это интеллект в первую очередь. Аналитика ваша. Выбор какой-то. Может быть, это вот решиться, опять же, нужно перед тем, как первый шаг сделать. И, ну, наверное, вот есть такая поговорка: подумав, решайся.
а решившись, не думай. Ну вот, наверное, в этих словах, да, потому что, посмотрите, не волнуйся, как будто дева тебе высшие силы сейчас помогают. У тебя сильная позиция. Э, Только ты начнешь осуществлять вот такими аккуратными шагами, держа баланс, да, и у тебя будет получаться что-то. Вот перед тобой нужные двери откроются, нужные встречи у тебя состоятся, может быть, нужные люди. Не произойдет что-то само по себе, правда, миссия? Вам вот именно от ваших шагов зависит что-то очень важное, может быть, и не только для вас, а еще для кого-то, может быть, для ваших близких, или это ваш проект, то, что вы хотите осуществить. Все-таки присутствуют у нас жезловые карты. Шестерка пентаклей– это также карта финансового успеха. Поэтому для кого-то изучение, да, или даже смена направлений в деятельности, в работе, в методах, ну, во всем чем угодно. Для вас будет тоже означать решение финансового вопроса. Но быть это все таки карта, опять же, баланса. Именно такого, знаете, самого высшего баланса. И на эмоциональную сферу это тоже карта говорит, что придется быть дипломатом. Несмотря на то, что, ну, тут именно, знаете, как задача, которую мы поставили. И если мы готовы корректировать планы вот в этих шагах, пока мы достигнем этого пункта, то все остальное мы сумеем договориться, правда, и решить. Давайте мы узнаем, мои дорогие девы, так что же вас удивит? Вы знаете, вас может удивить, что теперь какой-то вопрос, который прежде у вас вызывал много эмоций, много, знаете, как держал вас в какой-то ловушке эмоциями, а теперь неважно. Я всегда говорю по этой карте, уже над разбитой чашкой не рыдают, выбрасывают осколки и моют пол. Есть колода Таро, Колет Барон Рид, колода добра. Так вот там десятка мечей называется "изящное завершение". Вот у вас какое-то изящное, именно изящное должно быть завершение того пути жизненного, который уже теперь, он уже практически закончился. Но, может быть, последние штрихи. Почему говорю изящное? Здесь могут именно мешать какие-то воспоминания. Но вас может удивить, что даже если воспоминания были, то теперь вас это уже не цепляет эмоционально, как прежде. И поэтому ваша позиция усиливается. Что вас удивит? Ну, точно. Я иду вперед. Вы знаете, тут для вас открываются такие перспективы, что даже не хочется думать о том, что было прежде. Пусть это не просто абстрактно, да, открываются перспективы. Конечно, это вы сами их где-то открываете, когда вы допускаете альтернативные варианты или когда вы меняете методы. Когда вы не отказываетесь от своей мечты, а просто понимаете, допустим, все решают люди, да, и я на людей не влияю. Но, в принципе, изменив свое отношение или изменив какую-то конфигурацию взаимоотношений, я могу договориться, по крайней мере, я могу себе не навредить. Мы не влияем на обстоятельства. Но недаром Чарльз Дарвин сказал, выживает не самый сильнейший, а тот, кто умеет приспособиться, адаптироваться, культурно выражаясь. Вот вам нужно адаптироваться к какой-то ситуации и идти вперед. Что вас удивит, что для вас будет неожиданно. Может быть, это даже какие-то темы, которые связаны с личной жизнью. Кстати, темы могут быть связаны и одновременно с финансами. Здесь, тем не менее, человек какой-то ваш может удивить. Кто-то, может быть, из родственников, вы можете что-то услышать, узнать. Может быть, и человек, ну, кто-то из ваших близких принимает решение. Может быть, и дети, кстати, я такое не исключаю, когда они решают куда-то поехать учиться, например, да, или поехать работать, может быть, даже взрослые. Ну, тут какая-то история, которая все равно связана, ну, с ближайшим кругом. Но вы-то сейчас, мои дорогие, может быть, к вам кто-то и обратится за советом, правда? Как поступить? Этого я тоже не исключаю. Но будьте готовы корректировать планы. Вы знаете, карта мага, есть колоды, отнюдь не в каждой колоде прописаны знаки зодиака и даже на старших арканах, да, и энергии как бы планет. Но есть некоторые колоды, где это указано. Меркурий, именно карта мага, это Меркурий, очень символично планетарным транзитом на февраль.
Будьте внимательны. Петля Меркурия начинается как раз. И в другом углу есть карты, где либо указаны близнецы и дева. То есть близнецы и дева – это те знаки зодиака, которым соответствует планета-управитель Меркурий. Вот для вас время ваших возможностей. Не бойтесь менять какую-то конфигурацию, даже если она вас удивляет. И, может быть, раньше вы на что-то не отважились, а вот здесь как будто вы себе скажете «пора». Вы сами себя удивляете. И в чем-то, в каких-то разочарованиях ставите точку. Что прояснится? Проясниться может какая-то прежняя конфронтация, может проясниться ситуация, к примеру, если вы, мои дорогие девы, кто-то из вас занимает руководящий пост, пусть даже руководитель какого-то звена, ну или более на высоком уровне, да, может быть, у вас уже была какая-то прежняя ситуация, которая была связана с проверяющими или с какими-то делегациями, будем говорить, визитерами, да, когда вам пришлось, ну, где-то принять во внимание какую-то правду. Вот здесь прояснится именно та история, которая связана либо с новостями извне, либо с людьми извне. Возможно, вам придется куда-то быстро собраться и поехать. Для вас будет, знаете, будет очень важна карта информационного хаоса. Первое. Вы оказаться можете, или, может быть, даже эта история связана с прошлым где-то, но, видимо, этот процесс продолжается, потому что он еще не прояснен, и будет именно продолжаться прояснение. Так вот, у кого-то это были люди, которые что-то пообещали, а потом ничего, потом тишина. О нас как будто забывают по этой карте. Мы, увы, сталкиваемся с теми персонажами, которые вроде бы были договоренности, да, но по какой-то причине это не сработало. А потому что человек либо забыл, либо у него были свои планы. Короче, мы понимаем, тоже проясняется, делаем выводы, что нет. Эта история ненадежна. Где-то карта будет говорить о том, что проясняется и информационный хаос. Вы сами тут многое можете прояснить. Поэтому работа с информацией, видимо, вам предстоит, и постоянно делить надвое, прояснять. Да, тут вот именно работа с информацией у вас может быть, работа у кого-то с возражениями, у кого-то работа с документами, или вот, как я говорила, ситуация извне или человек извне. Но именно та, когда ну, нас как будто ситуация это заставила прозреть. И я всегда говорю по этой карте: продолжай. Вот все равно. Поменяйте методы, поменяйте правила, да, поменяйте игру в конце концов. Если вам кто-то предлагает словесную дуэль, а вы ему предложите партию в шахматы. Вот понимаете, что-то такое вам нужно перевернуть, но продолжать какую-то свою стратегию и тактику, настойчиво, планомерно, ну, где-то корректируя шаг за шагом и свои действия тоже. Так вот, продолжай. Или ты победишь, или у тебя не хватит терпения. Прояснится ситуация и по деньгам тоже. Что в личной жизни, давайте будем узнавать. Мир. Даже ничего не буду доставать дополнительно. Но мы, кстати, сказали взаимоотношения. И у кого-то ситуация, когда нужно, да, Соломоново решение такое мудрое принять. Маг это не про магию, это про практику, это поэтому про вас. И поэтому, если были какие-то конфронтации, даже пусть это взаимоотношения в целом, вы тут можете все уладить. И правда, это вы будете, ну, кто-то, по крайней мере, как посредник, третейский судья. Потому что вы умеете безэмоционально взглянуть на какой-то вопрос или проблему, примирить, может быть, разные стороны, противодействующие какие-то. Для вас вообще, ну, правда, наступает то время, когда вы свою и аналитику, где-то, может быть, холодность суждений, сдержанность. Ну, вы знаете, вот как будто людям именно этого не хватает. Ни аналитики не хватает, ни вот этого здравого рассудка, ни, может быть, и эмоционального терпения, включения как будто, да. Пусть нам ведь не все нравится абсолютно каждому из нас, но не каждый умеет держать марку при любой игре, при любом повороте, умеет держать осанку, а вы умеете. У вас нет ничего невозможного. Какой-то итог вы можете получить. Кто-то может и примириться. Или, если ситуация все же у каждого разная на личную жизнь, то тогда все равно вот что-то движется к итогу, в конечном итоге. Для вас это будет
как мир, покой в душе, гармония, мои дорогие. Вопросы дома. Смотрите, 2 старших аркана, поэтому вообще в целом я вижу все таки не такой большой срок, 10 по 20, 10 дней. Ну, конечно, мы можем сказать, что это и не обязательно в этот период, это еще несколько продлится, но тем не менее, даже на ближайший какой-то период и в доме порядок, как будто и в личной жизни установить вот эту гармонию, равновесие, как минимум для себя самого. Даже если вы один или одна, с чем-то разобраться. Тут как будто перед тем, как прыгнуть в это будущее или пересечь вот этот волшебный мост и между прошлым и будущим. Тут нужно еще и свои-то гештальты какие-то тоже позакрывать. Но тут все размеренно. Это, хочется сказать, тылы ваши надежны, мои дорогие. Что же там в работе? Ого, вот это да. Наверное, надо вообще молчать. Многие из вас знают карты, правда, карта Солнца. Ну, иногда, конечно, карта Солнца изображает, олицетворяет, точнее, наши энергии, ведь это карта эго тоже. Но я уже много сказала о том, что корректировать планы, корректировать общение. Но вы маг, поэтому магом возможно все. И, конечно, карта Солнца– это карта ясности. Поэтому точно ясность в каком-то вопросе у вас наступает. И, может быть, это ваши задумки по работе, может быть, это карьера, согласование важных бумаг. Это важные встречи тоже с такими, может быть, даже людьми не просто важными, а которые имеют вес в обществе или обладают какими-то рычагами влияния. Не без этого. У вас 3 старших аркана. Вы выполняете миссию к миру, к спокойствию, к равновесию, к какому-то балансу и идете дальше. И вот то, вот как вот эта миссия, или вот вдумайтесь только, вы можете за собой таких качеств не замечать. А вас на работе даже, да, мы смотрим на работу, а вас-то замечают. Мои дорогие девы, на вас могут равняться, на вас могут рассчитывать, потому что видят в вас, ну, как знаете, зерно благополучия, надежности, какого-то жизненного, глубокого смысла и, самое главное, наверное, прогресса. Так вот, вам в каком-то деле предстоит участвовать как минимум 6-8 месяцев. Это карта выбора правильного направления. И вполне вероятно, до конца года. Вот то, что вы закладываете, определяетесь, может быть, вам и непросто. Вы тоже, да, вот в одиночку, как будто вы как первопроходец в чем-то, мои дорогие девы. Но я могу сказать, это точно важно еще кому-то другому. А может быть, и многим людям. Денежки. Волшебно. Вот смотрите, на основные сферы жизни у вас выпадают такие замечательные карты. Это карта доброй трансформации. Конечно, мы говорим по 8 жезлов неожиданная новость или неожиданное предложение, или пусть мы что-то в средствах массовой информации услышим, или как стечение обстоятельств, не случайные случайности. Да, действительно, вам, возможно, придется куда-то быстро собрался, подпоясался, поехал, и не потерять времени даром. Пусть даже все идет как-то размеренно, да, где-то даже требует от вас замедлиться, да, вот попробуй над этой пропастью, пусть 2 шага, но ты попробуй сделай. Здесь ни разу не о спешке. Но будут и те моменты, когда вот прямо сейчас нужно будет действовать. То есть по времени, да, или по динамике времени. Вот этот период, он может быть тоже разным. Но ведь эта карта, я всегда по ней говорю, именно в этой колоде, когда тысячи дорог сходятся в одной точке. У вас на денежки. Поэтому тут можно, ну, сообразно разным позициям и улучшить, конечно, финансовое положение. Или, может быть, это буквально какая-то история, которая имеет и продолжение, и прогресс. Но и по финансам это тоже какие-то бонусы. По крайней мере, даже если не в эти 10 дней, но это тогда задел на долгое, хорошее будущее. Карта мага, у вас все получится. Мои дорогие девы, любимые, у вас волшебный расклад. Вот, наверное, как тот волшебный мост, о котором я писала статью. Правда, перейдите, прочитайте. А я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы мне пишете искренне комментарии, за вашу помощь, за вашу поддержку. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал. Читайте мои публикации, все ссылки я оставлю в описании под видео. А я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.